утро. Вот такой контраст у нас между позавчерашним днем и сегодняшним. Позавчера плюс 20, вчера 13, сегодня на тебе. Первый снег на Кубани. Ну, насчет Кубани не знаю в целом. Но первый снег у нас в моем, скажем так, районе. Красотища. Ну что, открыли гараж и едем за скотчем. Краснодарский край. Выпал первый снег. 5 декабря. Ну, как всегда. Слякоть, грязь. Но зато снежок. Ну что, ребятки, 5 декабря, 9:30 вечера. Начинаем. Ну, как и обещал, будем дорабатывать. Будем избавляться от стука тормозных колодок. Спасибо огромное подписчику с наведением меня на обалденную идею, которую реализуют все немцы. И, ребятки, встречайте, двухсторонний скотч. И что мы будем сейчас делать, угадайте? Верно. Будем клеить колодку к скобе суппорта. Прикольно, да? Но не увидев лично я сегодня колодки тормозные от Мерседеса, не помню какого, с наклеенным двухсторонним скотчем, я бы не поверил. Но так как я это увидел своими глазами, я решил это попробовать повторить на нашей машине. Так как у нас задние суппорта не гремят, и колодки там очень плотно все стоит, гремят именно передние, будем клеить. Вот как-то так. Сейчас поднимаю колесо, откручиваю и идем дальше. Так, добрались. Значит, какая идея-то в целом? В целом все просто. Смотрим, слушаем. Слышите, да? Вот это у нас гуляет колодка вот между скобой и диском тормозным. А внутренняя при этом мертвая вообще, потому что задавлена поршнем. Значит, вот я чуть-чуть открутил. Сейчас перчаточку одену. Так, откручиваем, значит, мы наши супер болты. Ребята, если вы еще не поменяли себе болты направляющие, ребят, я вам рекомендую, отвечаю, это бомба. Оно того стоит. Именно грохот суппорта ушел вообще, потому что у нас вторпласт, металлический стук гасит. Вот, и осталось теперь у нас слышно шум вот этой зараза колодки. Вот наши болты. Никакой выработки на них нет абсолютно. Смазочка на месте. Так, ну что мы теперь делаем? Так, значит, что я поторопился. Значит, сейчас я обратно болты наживляю. Этим маркером отмечаю, где у нас скоба стоит, чтобы лишний скотч нам вот здесь вот он у нас, зачем он, к чему он нам лишний скотч мотать. Вот сейчас мы маркером этим белым краской помечаем вот так скобу и будем проклеивать двухсторонний скотч. Сейчас. Так, ребятки, ну смысл такой. Вот, пометил. Значит, там, где у нас края белым, и вот полусфера, это у нас пустоты. Значит, мы сейчас
Так, куда бы закрепиться? Вот, значит, сейчас мы вот здесь обрабатываем, обезжириваем. Вот здесь и приклеиваем двухсторонний скотч на всю плоскость вот здесь. Потом берем нашу скобу, также ее здесь обезжириваем, просто обезжириваем и устанавливаем на место. Значит, нам нужно еще вдавить поршень. Вот, ну, благо у нас это не задние суппорта, здесь они практически от руки вдавливаются. Так, наши пружиночки не потерять. Пружиночки не потерять. Вот, сейчас мы это дело, значит, все устанавливаем. Ну и посмотрим, на что это похоже. Так, ну вот я обезжирил колодочку. Вот. Значит, обезжиривал я вот такой, ребята, штука, не реклама. Вещь офигенная, использую давно. Было у меня до этого бензин-галоша. В принципе, то же самое. Вот, поэтому вот, просто мы это дело вот так протираем. Вот, и протираем обязательно скобу. Так, скотч я взял пока вот такой. Не спешите, ребят, дайте несколько дней, чтобы я это все опробовал. Отвалится или нет, надо хорошенько прокалить тормоза, посмотреть, выдержит ли этот скотч температуру. Вот, но предыдущий вот у меня уже закончился, он был 6 миллиметров, этот я взял 9 миллиметров. Ну, все поменьше херней страдать. Можно еще было шире его взять, но там ценник безумный. И потом его использовать некуда будет. Широкий скотч в автомобилях, ну, особо некуда применить потом. Да и по дому тоже. Поэтому взял вот 9 миллиметров. Это китайский, чисто китайский. Вот. Что тут написано? Давайте посмотрим. Термостойкость 120 градусов. Толщина 1 миллиметр. Изготовитель. Чехия, ребята. Я думал, это Китай. Нифига себе, это Чехия. Это вторая запчасть у меня чешская будет. Первая у меня стабилизатор. А теперь, пожалуйста, двухсторонний скотч. Вот так вот, ребята. Санкции санкциями. А чехи работают. Так, ну все, значит, продолжаем дальше. Сейчас я дело обезжириваю. И устанавливаем. Ну, выглядит это примерно так. Вот, сейчас я аккуратненько еще канцелярским ножичком вот так вот чуть-чуть подрежу. Хотя нахрен оно 100 лет не нужно тут. Никто тут этого не увидит. Но, тем не менее, мы сейчас аккуратненько вот так вот канцелярским ножичком вот так подровняем это все дело. Так, значит, теперь хорошо это все придавливаем. Снимаем скотч. Устанавливаем колодку. Не забываем вдавить скобу, ребят. Я вот ее уже вдавил. Вот, это нам позволит выиграть эти миллиметры. Вот, сейчас еще параллельно вставим, промажу еще медной смазочкой у нас направляйки, так как уже смазка подвыбилась. Вот, значит, что еще я хочу вам показать. Сейчас, 3 секундочки. Возьмем вот это вот. Вот так вот мы свет зажмем между ног. Так, значит, смотрите, что я еще сделал. Сейчас вот так. Я еще вставил вот такую штуку. Значит, у меня от брэмбовских колодок, от задних, от штатных остались направляющие вот эти вот железные. Я обрезал и вот так вот вставил вот сюда, под нижнюю скобу. Сейчас буду заснять. Вот смысл вот такой. То есть вот, тем самым я убрал сильно большой люфт еще сверху вниз. Сейчас колодка ходит хорошо и не долбит вот так вот вверх-вниз не ходит, потому что из-за этого тоже очень довольно сильно бил звук еще шел отсюда. То есть она вот так еще ходит и еще вот так вот, представьте. То есть по двум осям, считай, по X и Y она у нас ходит. Хорошо, хоть по оси Z она у нас не перемещается. Вот, значит, сейчас я здесь протираю, смазываю медной смазочкой это дело. Ставлю колодочку, снимаю двухсторонний скотч, одеваю скобу. Ну и дальше покажу. Так,
Ну, вот так это у нас выглядит. Значит, как и говорил, немножко подрезал по кругу. Значит, скотч абсолютно прозрачный. Вот, значит, скоба у нас теперь на месте. И что мы делаем? Мы теперь аккуратненько накидываем на болты, а потом нажимаем на педаль тормоза и держим ее, ребят. Сейчас буду пробовать. Все, самое главное у нас установить скобу, чтобы мы не зацепили скотч. Вот, значит, сейчас у меня еще колодочка. О, слышите, да? В свободном падении. Теперь, что мы делаем? Так, стоять. Аккуратненько. Садимся в машину и резко прокачиваем и нажимаем педаль тормоза и держим ее. Вот так. Музычку давайте послушаем. Прям сильно зажимаем педаль тормоза и держим ее, чтобы у нас скотч уплотнился хорошо и заклеился. Секунд 15 подержим. Фу, так, ну и заодно посмотрим, что у нас там. Так, с расходом топлива. Так, что там, наводись. 13,7. Так, 13,7 расход топлива. Потухли. Так, это мы сейчас заведемся, да? Ладно. Ну что, идем проверять. Еще разок. Оба. Сейчас проверим, что у нас тут за скотч. Значит, скотч уже проверен временем, ребят. Вот спойлер у меня 3 месяца. Приклеен именно на него. Вот, я не знаю, видно будет или нет. Ну вот он. Видите, вот он прозрачный. Он миллиметр толщиной. Я вам скажу, захочешь, не оторвешь. Только зубами, я не знаю, или ножом сошкрябывать. Ну-с. Все, ребят. Слушаем. Все, кобздец. При этом у нас колеса свободно вращаются. Ну, на скорости стоит машина. Ну, давайте сейчас со скорости сниму. Аж самому интересно. Ну-ка, одной рукой. Ребят, огонь. При этом что? При этом все. Слушайте, ребята, вообще ничего нету. Крутяк, крутяк. Так, ну что, заходим на вторую сторону. Или оставляем одну сторону, как думаете? Блин, оставить одну сторону и сразу две делать. Ну не знаю, ну не знаю. Так, вот сейчас я вижу, что я вот здесь вот лишний скотч приклеил. Вот здесь сейчас я его сразу ножом срежу, чтобы тут пылюка лишний раз у нас не наклеивалась. Вот, вот лишний скотчик, видите? Тут кусочек и вон вверху кусочек. Вот, сейчас я его срежу. Потому что когда начал обезжиривать, линию стер и не увидел. То есть внутреннюю линию я увидел, вот эту вот овал, а вот эту не увидел. Сейчас я ее ножичком сошкребу. Но я вам скажу, даже вот смотрите, даже вот если так пробовать, очень сложно счистить его. Такой прям грызучий. Ладно, сейчас выгоняю машину. Разворачиваю, потому что мне с этой стороны будет неудобно. Разворачиваю и сейчас забабахаем и вторую сторону. Уже эксперимент делать так до конца. Не сдаваться. Так, ребятки, не повторяйте мои ошибочки. Я немножко поспешил и забыл установить скобы. Поэтому сейчас работу я буду переделывать. Сейчас буду снимать, отдирать, потому что у нас скоба теперь приклеена, а колодки у нас ходят только так. Поэтому не забудьте, учитесь. Я и говорю, мой канал для того, чтобы я делал ошибки, а вы их не повторяли. Вот хорошо я заметил. Смотрю, блин, скобы валяются внизу. Думаю, блин, забыл. Все, переделываю работу. Ну, благо это не такой большой уж и процесс. Так, ну и коль такая пляска, смотрите. Открутил болты.
А теперь руками-то я снять не могу. Вот давайте теперь посмотрим, насколько крепкий скотч спустя некоторое время. Вот смотрите, чтобы вы понимали, отвертка, дорогущая отвертка, кстати, вот, очень прочная, смотрите. Не отрывается. Мужики, вот такой вот скотч. Ёкарный бабай. Обалдеть. Обалдеть, смотрите. Прям прилагаю, прям ну, очень серьезно. О, есть. А он дальше держит. О, ой, в итоге, смотрите, я ее снял. Он так и не... С противоскользящей пластины. Так что здесь мы оставим нашу колодку и на противоскользящую пластину сейчас будем переклеивать. Вообще капец, мужики. Вот это скотч. Вот это да. Так, ну ладно, о чем мы тут расстонались. Все, погнали дальше. Так, ребятки, ну я все-таки не стал над собой издеваться. Уже 10:30 вечера. В общем, одно колесо готово. Завтра покатаюсь. Прям прогрею хорошо тормоза. Вторую сторону оставил гремящей. Ну вот поеду, буду слушать, потому что свою сторону лучше слышно. Вот, значит, и, соответственно, завтра вечером, после того, как хорошо прям тормозами поиграюсь, разберу сначала эту сторону, проверю, что у нас там отклеилось, нет. Если нет, значит, сделаю вторую. И, соответственно, ждите уже, пока ничего не делаете, ждите результат. Я вам об этом расскажу. Так, все, ребятки, вот такой небольшой видеоролик. Спасибо за поддержку огромное. Всем хейтерам я вас не отвечаю вам, я сразу вам бан кидаю перманентно, и вы больше ничего у меня на канале написать не сможете. В подписчиках, может, вы останетесь, но больше ничего вы мне написать не сможете. Всю гадость, которую вы пишете. Поэтому всем активным ребятам всем привет, всем вменяемым подписчикам тоже всем привет. Лайкос вам огромный за поддержку, за мой канал, за меня. В общем, давайте всем спокойной ночи. До завтра.